Здравствуйте, дорогие друзья! Я ученик Азата Айткулова Негалевича. Зовут меня Марат. Хочу вам сделать небольшой мастер-класс, так скажем, помощи для тех, кто хочет научиться играть на башкирском народном инструменте курай. И хочу обозначить несколько вещей, которые необходимы. Первая вещь – это, конечно же, быть башкиром. Шучу. Первая вещь – это надо, чтобы у тебя было искреннее желание, чтобы было упорство. Тогда действительно можно научиться на этом инструменте играть. Второе – это, конечно, иметь сам инструмент свой. Курай – это инструмент индивидуальный, то есть у каждого человека должен быть свой инструмент. Если же, конечно, нет возможности и приходится играть на чужом инструменте, то лучше всего пользоваться стерильными салфетками спиртовыми, чтобы обработать край. Значит, курай, если кто не знает, это вот такая вот трубочка полая, конусообразная, без каких-либо свистулек, которая имеет 5 отверстий, 4 спереди и 1 с тыльной стороны. Звукоизвлечение происходит за счет рассечения воздуха об край трубки. То есть, и другими словами, это как бы тот же самый свист, который мы делаем, свистим ртом. Только здесь мы используем рассечение не свои губы и зубы, а край трубки инструмента. Чтобы извлечь звук, нужно, во-первых, инструмент взять параллельно телу. Голова не должна быть под наклоном, как играют турки на турецком, некоторые почему-то так играют. И желательно, чтобы курай был, сбоку положу, чтобы он был тоже параллельно лицу. То есть не такое положение, не такое, а именно правильно. Это первый момент. Второй момент. Как мы его прикладываем к рту. Значит, край курая, край посередине, вот в этом месте, либо справа, либо слева. Это уже зависит от предпочтений человека, от его физиономии, как ему удобно. Мы его располагаем между передними резцами верхними. Видно, да? Вот здесь. Вот так. Либо с другой стороны. Соответственно, если мы его ставим слева, то с левой стороны мы губу верхнюю закрываем трубочку. А с другой стороны губа у нас приоткрыта. Как бы немножко ухмылка должна быть на лице. Вот так вот. Нижний ряд зубов у нас касается, получается, вот примерно вот в этом положении, снизу трубки, как бы придерживая курай. И язык. Язык мы должны немножко напрячь и кончиком касаться тоже края курая, создавая небольшой зазор между верхним рядом зубов и языком. После чего мы делаем выдох через вот эту щель. Получается, воздух рассекается об край трубки, из-за чего извлекается звук. Чтобы извлечь звук, третий момент, нужно не просто дуть. Это не поможет. Нужно как бы постараться произнести 2 согласные буквы. Букву Т и Ш. Тш. Вот так, таким образом. Либо ТШ, либо башкирское Т. ТС. Это надо делать как бы атакуя. Как змейка. Вот как это выглядит. Если мы откроем с обеих сторон рот, у нас, скорее всего, звук не получится.
это третий момент. Четвертый момент. Когда вы начнете пытаться пробовать звук извлечь, у вас будет не получаться, у вас будет шипение. Не расстраивайтесь, это у всех, все через это проходят. У кого-то может получиться за 3 дня, у кого-то за неделю, у кого-то за месяц. Где-то я, наверное, 2 недели мучился, но у меня звук потом появился. Вот. И вот этот третий момент, чтобы звук получился, возможно, вы держите неправильно край. Когда вы пытаетесь извлечь звук, вы немножко его корректируете. Старайтесь поймать нужное положение для того, чтобы получился звук. Может быть, у вас находится неправильно. Вот примерно так. Когда уже поймали примерно, и тогда уже начинаете вот четко тренироваться. Так, что еще могу добавить? Для того, чтобы расположить правильно пальцы, что нужно сделать? Значит, опять-таки это зависит от предпочтения. Первая рука, вот эта первая, она может быть либо левая, либо правая. Это тоже зависит индивидуально от каждого человека. Вот у меня, допустим, первая рука, она идет левая, верхняя. Располагаю я, значит, левую руку таким образом. Средний палец, кладу между двумя верхними отверстиями. Это является упором, с помощью которого я могу удерживать курай в руках. Большой палец у меня, получается, тыльное отверстие закрывает. Видно, да? Тыльное отверстие. Указательный палец второе отверстие, первое верхнее. И безымянный палец, получается, третье отверстие, второе верхнее. Значит, нижняя рука, правая. Кладется большой палец, закрывается отверстие. И безымянный палец кладется на последнее отверстие. Все остальные пальцы просто кладутся рядом. Вот. Это вот классический вариант, так играли кураисты. Есть еще немножко другой вариант, тоже правильный. Большим и средним пальцем мы немножко удерживаем инструмент. И получается указательным зажимаем 4-е отверстие и 5-е отверстие безымянное. Вот так это выглядит. То же самое классический вариант. Ну и для примера могу вам сыграть простую мелодию, дай бог памяти, Елана гитаре, кажется, называется. Ну, на этом все. Учитесь. Курай все-таки инструмент древний. Это он означает, он как бы является нашим символом нашего народа. Нужно, чтобы люди его изучали, развивались. Я желаю вам удачи в этом. Спасибо.